Хадж, паломничество в священную Мекку, совершается в начале 12-го месяца мусульманского лунного календаря Зуль-Хиджи. Совершить хадж хотя бы один раз в жизни предписано каждому мусульманину или мусульманке, достигшим совершеннолетия и имеющим необходимые для этого возможности. Сегодня мы в Сибайском мечети Таква собрались с паломниками, у нас встреча. То есть наши паломники возвратились из далеких путей. Иншаллах, они возвратились живы-здоровы. Они совершили 5-й столб ислама. Это хадж. Обряд проходит в Мекке. Заключается в том, что люди должны 7 раз обойти вокруг Каабы. Наши земляки посетили святыни и благополучно вернулись. Мусульмане после такого паломничества имеют право носить звание хаджи. Камиль Ермухаметов в этом году исполнил свой священный долг впервые. Больше всего его поразила культура, общение и знания других паломников. Когда мы полетели с Уфы до Стамбула в Турции, там пересели на другой самолет, там уже паломники были уже со стран Африки. Ну, например, было Буркина-Фасо, Кот-д'Ивуар и так далее. Вот эти. Меня поразило то, что они все знают иностранный язык, английский. С стюардессами, стюардами они разговаривали на английском языке. Вот. И меня поразило то, что они все читают Коран в оригинале. Камиль Махтумович также побывал на горе Арафат, находящейся в окрестностях Мекки, где миллионы паломников, совершающих хадж, стоят у подножия, восхваляя Бога, молятся о прощении грехов и просят у Аллаха благ за себя и своих близких. Так они выполняют один из главных обрядов хаджа. Камиль Ермухаметов не только совершил паломничество в святые места, ему посчастливилось совершенно случайно встретить в аэропорту города Стамбул сына и дочь Ахмедзаки Валиди Тугана, Исенбеку и Субидея. Одним из важнейших условий совершения хаджа является то, что деньги на поездку должны быть заработаны честным трудом. Считается, что исполнение одного из 5 столпов ислама приучает человека к терпению, преодолению тягот и трудностей, пунктуальности, точности и обязательности в выполнении своих дел. Луиза Мустафина, Альфия Янчурина, Радмир Сингулов, Гульгина Раскильдина, телекомпания СТВ.